памятник в городе. Я думаю, эту шевелюру и бакенбарды никто ничем не спутает. Поверьте, ее знают во всем мире. Пушкину граждане Одессы написано там на монументе, то есть собирались все общественности на памятник. Какая история? Все деситы с пеленок знают одну легенду о том, что обратились к этому зданию. Это, кстати, здание Горсовета сейчас, а до 1899 это была первая биржа в городе. Купцы сказали, что они ни копейки на его памятник не выделят. Они его не хотят знать, он им не интересен попросили покинуть помещение. Пушкин должен был стоять со стороны Пушкинской улицы, но раз так себя повели купцы, они к этой бирже отвернули его, так как он бюст спиной. Слева чугунная пушка. Там исторический парадокс. Написано слава русскому оружию, но пушка английская, вражеская. Который в Израиле изображен на коне, это житель Одессы, который жил на Осипу, это мэр Дизингов, то есть первый мэр Талявия. Владимир Заев Жаботинский жил у нас на улице Новосельского, то есть один из создателей диалоги сионизма, один из самых активных создателей государства Израиль. Там настолько некрасивый дом, что решили, да кто там его будет видеть? Давайте на еврейской один откроем ему мемориальный указатель, во-первых, все запомнят, во-вторых, звучит красивый дом, там прекрасно. Ну, поэтому так и расположили указатели. Вот такая штука. Получается у меня 45... А, прошу прощения, я мне рассказывал про туриста, который жил в Одессе 45 лет назад, и вот недавно он побывал здесь снова, и привез сына показать ему историческую родину. Обычно туда едут на историческую родину. А тут, получается, наоборот, совершенно справедливо, между прочим, едут сюда. Вот. И вот он меня, кстати, спрашивал, а Дерибасовского уже не делят на две части? Помните, Дэнди Стрит и капка Штрассы? по-немецки. Я говорю, нет, уже про это даже никто не помнит, потому что Гамбринус уже давно справа, вперед и вице-адмирала Жукова. Вот. Друзья, мы с вами подъехали к первому поведению. Они главные меценаты города, они открывали школы, музеи, первую службу скорой помощи создали они, спонсировали создание оперного театра тоже они, граф, ну вот это второй шедевр, я скажу, оборот. граф был его первым директором. Здоровье не позволяло ему посещать оперу, поэтому телефонную линию первую провели от театра сюда. И в Одессе жутили, неужели играют оперу по телефону, слушают? Ну, я сомневаюсь, конечно, вероятно, он просто хотел осведомляться, что там происходит. В всяком случае, они создали даже первую электрическую подстанцию для оперного театра. Она была создана, чтобы люди, зайдя в театр, увидели эту магию. Зажегся электрический свет, там гигантская люстра, вес более тонны. Серьезные ребята.